Привет, я тебя Привет, если не сложно, я на русском языке, мне зовут Алексей. А какой это команда? Наша команда имеет просто номер, номер у нее 8. Такой достаточно счастливый. Как тебе твоя команда? Ну, 7 плюс 1, я думаю, это нормально. Как впечатление от командной работы? Команда классная, более того, что мы... были Мы заранее не способны здесь заранее не познакомились, вот, но здесь же на Капитоне очень плодотворно познакомились друг с другом, очень классные, адекватные ребята, и у нас появилась идея, и мы идею пропустили на пути к финишу. А как вообще впечатления от Капитона? что понравилось, что нет? Понравилось, собственно, вся организация, не понравилось то, что было холодно, и не понравилось то, что, конечно, несколько самых интересных закладчиков не присутствовали на теоретической части. <свист> а, расскажи, пожалуйста, вообще о чем ваше приложение? Наше приложение это э, ее напоминание, или можно сказать, ее экшен, мы его назвали просто Это какие-то фичи, которые делаются в зависимости от местоположения. В данном случае это просто включение, например, звука и включение звука в зависимости от того, куда ты попадаешь идея приложения, ну, кроме э, тех, которые вот с конкурентой, ее основное преимущество это в том, что она не требует подключения к интернету вообще. На момент э, создания экшена это подключение нужно, а в она будет работать только по базовым станциям оператора, и не нужно будет ни э, использование GPS, ни использование интернета для того, чтобы определить приложение и быть определенным экшеном. А успеете до конца? Ну, который будет как-то работать. А вы планируете подавать это приложение на конкурс? Планирую. Спасибо.